сорвалась. Да, что ты так ругаешься, это господи, мы-то еще даже и не знаем друг друга. Ты а, уже... да я песню пою, даже не про тебя, я просто твою песню, не переживаю. Ма Матер... Не про тебя. Матерную. не... не... А? Ну да, что, а что такое? Не знаю, мне. Мало матерных песен. Немало, конечно. Немало. Ну, так я что ну, я не переживаю, неприятно. Все-таки Вели, великий, не могучий русский говорить. язык. Вот мы. это вот и, и, и мат. Фу, как. Очень могучий, это Мог, могучий. Могучий, могучий. Я вообще не россиянин, я все украинец, так что не переживаю, написано все Написано Россия. Да написано, да? Это что? В паспортном отделе ты прочитал? Нет, тут вот, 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 вот такая штучка. Здесь. Есть. А, такая а, штучка моя тут моя есть. написано Россия. А ты откуда? И ты веришь откуда? В те ну, верю иногда. Ну, что ж не верю. Я привык верить людям. ну Как же что верить-то людям-то? А много ты привык верить да, всем штучкам, которые написаны. Да, да. я всегда людям Но верю. Жизнь такая. Людям а всегда верю. Тебя да? А откуда ты, ты украинец? Мой? Украинец, откуда ты? В Запорожье. Ты живешь в Запорожье? В городе Запорожье. В да. городе Запорожье. Ты так так проговариваешь букву Г. Не, ну просто ты можешь подумать, что Запорожская область, которая подвластна России, а я живу под управлением Украины, понимаешь, подконтрольная, это бывает немножко. Ну, ты молодец. Запорожье подконтрольное Украине. Ты, ты, молодец, ты молодец. А здесь ищешь россиян. ты не путал. Да, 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 я понял. Ну, ты, я понимаю, что ты делаешь акцент и скидку на мою легкую эстетическую недоразвитость, я, мне это приятно. Я делаю скидку на то, чтобы ты понимал, потому что многие люди до тебя не понимали, понимаешь? Угу. Всего лишь это. Да, да, да. Это значит, Но ты здесь, ищешь, ты, один, ты, ты здесь ищешь. Ну, еще людей, ты здесь ищешь россиян. И, и потому, извини, мне приходилось им объяснять. Ты ищешь россиян, Не Ничего, ничего. Ты ищешь россиян, рассказываешь им, что Запорожье это территория под контролем на Украине, невзирая на то, что она внесена в Конституцию России. Я вообще не рассказывал. А я ч... вообще ничего не рассказываю про территориальные, никакие целостности. А о чем ты здесь? Ты спросил у меня, откуда я это сказал. Хорошо, я понял. А о чем ты здесь беседуешь? О чем я говорю? Я вообще говорю о том, о чем интересно собеседнику, если честно. Вот в чем тебе, есть какие-то не знаю, интересные темы? Да, про Запорожье. Мне интересно пообщаться. про Запорожье. Вот оно, ну, да, Запорожье. Запорожская область, субъект. Украина согласно Конституции Украины и субъект Российской Федерации согласно Конституции Российской Федерации. Как делить-то будем? Дело в том, что субъект, как ты сказал, во-первых, это Российская Федерация. В Украине нет такого понятия, как субъект, как нет? есть область. Но область это же субъект Украины, государство Украины, как нет. Нет такого понятия. Ну что значит ну, нет? Вот... Это же субъект конституционного Смотри, права украинского. Я тебе украинского. объясняю, что значит нет. Я тебе... Смотри, я тебе объясняю. Подожди, что Подожди, Запорожская область значит, субъект конституционного. Нет, конституцион... это не прописано mm. в ни одном документе. Конституция Конституция означает... Запорожская область прописана. А субъект слова нет, представляешь? Ну юридически все равно это ничего не меняет. Это же субъект украинское, украинского конституционного ну, нету права. слова субъект. Ну хорошо, нет слова понимаешь? субъекта. Ну бог с ним, ну, ну бог, это, с тобой. бог с, с тобой. Это нет слова субъект. Прописано в Конституции Украины и Конституции России Запорожская область. Это же дилемма. Что делать? Конечно, дилемма. Ну делать что? Я с тобой абсолютно согласен, это дилемма. Ну, большая. а делать что? Как решать? Что ее? делать? Ну, да, я, я скажу, как решать. Надо, короче, от вас какого-нибудь бойца одного вызвать и от нас одного. Угу. И кто победит, те и будут делить. И, ты, понимаешь, если наши победят, наш поэт победит, тогда мы забираем. Если ваш победит, тогда вы забираете. Ну, хорошо. Как а, тебе такое? а если победит э, э, боец, ну, например, наш, Дружба. а кто-то не хочет э, в Россию, что с этим делать тогда? Или победит ваш, а кто-то не хочет остановиться в Украине. И почему это какие то какие-то бойцы будут решать судьбу сотен тысяч людей? Ну, раньше так решалось, правильно? Мы же не раньше, мы же сейчас живем. Ну, почему? А вы сейчас решили, что силой все решается и забрали. Ну вот, вот по поводу Курской области, представитель Ахмада и вызвал на бой Сырского. Вот хорошо, а вот если победит, сыр, если победит Сырский, так что же, теперь Путин, думаешь, отдаст Курскую область? Я же не знаю, как они там решат, это им решать, это не нам. Но как ты себе это представляешь? Ты мне только что за слово «субъект» цеплялся, а теперь э, предлагаешь... Я тебе предложил как вариант. Это вариант не проходной. Хорошо, а какой проходной? Угу. Просто зайти и взять силы? Что зайти и взять тоже силы? Просто. Просто можно зайти и взять силы, тоже варик. Согласен. Можно просто зайти, если ты захватываешь территорию, как бы ты контролируешь, что она твоя. Угу. Согласись? Ну, то есть, Донецкая область ты ну, признаешь, что российская и Луганская, да? И Крым. Ну, и Крымская, так и Херсонская половина вы захватили силы Ну, то, да? то есть, ты считаешь, что Почему? это субъект Российской Федерации? Извини за слово субъект, оно тебе не нравится? Ну на данный, на данный момент вы ее контролируете, это факт, что это. Да? Это это факт, а ну ты признаешь принадлежность этих территорий к России? А кто я такой, чтобы что-то признавать? Mm -hmm. Я обычный человек. Я просто тебе говорю, как я считаю. Обычный Это человек. Это факт. Да. Сейчас контролируют у России эти территории. Обычный человек. Ну, я думал, ты гражданин своей страны и несешь ответственность, имеешь какие-то обязанности за свою страну. Я несу ответственность за, за что? За потери или за владение. Ты сейчас, и за то и за, ты -то? и за, за то, и за другое. За что ты несешь ответственность как Конечно. Правило. Я понимаю прекрасно, что никакой представитель Ахмады Если... не может решать судьбу есть, Курской получается... области. Безусловно, нет. Слушай, ну ты кто по специальности? Я военный юрист. Может, это какой-то, конечно, я военный политик, который владеет... Я военный юрист. Ну, вы тебе круче. А и я как, не круче. военный раз. И, как не юрист два, я обычный холоп. Я как бы не могу особо А, решить, ты холоп. Понять. Ну, да. Хорошо иметь дело с а холопом. Мне ничего, ничего. Не, говорю, хорошо 99 иметь дело с холопами. Людей холоп. Это приятно. То есть, на самом деле, мне, меня это радует. Мы зайдем. Дадим тебе паспорт, будешь на нас работать. Это прекрасно. Вряд ли. Я не буду на вас работать. А куда что Как и не работал до этого. На Украине. Будешь, ты же в Аллах Свои лобби, ребятки. Я вообще не в этой стране живу. Ни в какой не в этой. Мне не интересно, если абсолютно. Ни в какой не в этой. Делаем так. Не в какой, так ни в какой, в какой не а? в этой. Ну, ни в Украине, ни в России. Я не в СНГ живу. Мне... На вас. А, как хотите. а Украина входит в СНГ, да? Слушай, как бы это ни хотелось кому-то признавать или нет, но СНГ остается СНГ. Украина входит Давай в состав СНГ? Пока. пока еще это все состав СНГ. Как вы Украина когда-нибудь входила в состав СНГ? А во что она еще входила? Никуда. Может в Евросоюз? Нет. Ну, так видишь. В ну, а что да. тут видишь? В СНГ Украина входила, спрашиваю. Может, почему, собственно Конечно. говоря, ведем борьбу? Потому что Украина хочет уйти входила. в Евросоюз? Но, но, она, а в СНГ выходит? никогда не входила. После развала СССР, ну. когда распались да. эти территории, mm -hmm. сначала все были типа разделены, mm -hmm. а потом, что мы решили. Я не знаю. Давайте Украина, Украина никогда не входила в СНГ. Да ладно. Да, не ладно, не входила. То есть, президент, президент подписал э, подобный э, проект закона, но парламент его не принял. Ваш. А, ты же не украинец, ты же халов понял. Давай, халов. Все, тогда Прощай. не хочу. Я-стахало. Только про субъекты А я... ты где я... живешь, просто... интересно? Ну, интересно, я не скажу. А что? Могу... могу тебе пасхалочку такую сделать, смотри. мне с тобой не интересно. Это...